Дорогие мои, доброй тихой ночи. Подойдите ближе к огню, пусть потрескивание поленьев станет тактом нашего длинного пути. Плед повыше к плечам, чашка чуткая к ладоням, вдох чуть глубже обычного, выдох длиннее, чем надо. Я Северин. И сегодня мы бродим по тем точкам мира, где обычный пейзаж вдруг превращался в стартовую площадку великих озарений. Никаких вывесок «Вот тут родилась гениальная мысль», только теплый воздух времени, запахи, шумы, краски, которые однажды коснулись чуткого сердца и превратились в формулу, стих, мазок, мелодию, новую идею. Мы идем без глав, не рубим повествование на кусочки, лишь иногда, раз в 7-8 минут, приостанавливаем шаг, чтобы вдохнуть и услышать, как тишина загустевает между словами. Серая заря, Линкольншир, середина 17 века. Туман вязнет в траве, земля пахнет прохладной глиной, далекие овцы блеют, будто проверяют эхо. Мы подходим к небольшой усадьбе Вулсторп Мэннер. Низкие каменные стены, крохотные окна, тяжелая дубовая дверь, над порогом выгравировано «Анно Домини 1642». Год, когда в этих стенах появился на свет Исаак Ньютон. Дворик утоптан, слева сад, в саду старая яблоня сорта кастард. Ветви ее низкие, кора хрупкая, сгустки янтарной смолы блестят на солнце. Становимся там, где упавшее яблоко оставило в траве легкую вмятину. Воздух напоен терпко сладким соком. Ньютона рядом нет. Он в доме дописывает страницу, где аккуратно выводит, будто вышивает «Менсура гравитатис». За час до этого молодой человек сидел под веткой, пальцами поглаживал холодную кожицу плода и, как он позже вспоминал, неожиданно осознал, что сила, тянущая яблоко вниз, может в космическом масштабе держать Луну. Но идея не упала с неба, она росла в затяжном безделье, в скуке чумных каникул, когда Кембридж закрыли, а книги и собственное любопытство остались единственными собеседниками. Сядьте со мной на влажную траву, почувствуйте, как пахнет земля после ночного дождя. Это аромат неторопливости, богатый временем, которое дарит роскошь потрогать мысль со всех сторон. Туман просачивается под воротник, медлит и будто приглашает. Подумай еще. Теперь щелк, как смена диафрагмы. И мы уже в шумном Париже, середина октября 1831. Узкая Rue de l'Ancienne Comédie запруднена экипажами. К навязи пахнут потом лошадей, над тротуаром витает аромат свежего бриоша. Кафе «Прокоп» распахивает дверцы. Внутри теплый полумрак, латунные светильники, сквозняк доносит дым дешевого капского табака, на стойке медная турка шипит, плесень сырой стены смешивается с ароматом корицы. Молодой Фредерик Шопен наклонился над пиалой, тонкие пальцы длинно обнимают чашку, чтобы согреть суставы. За соседним столом Эжен де Лакруа горячо спорит с Оноре де Бальзаком. Художник уверяет, что цвет — это не форма, а музыка. Писатель смеется, громко клацает фарфором, говорит, будто отбивает ритм. Музыка — это роман, только без слов. Волны спорящих голосов то катятся басом, то распадаются на серебристые брызги реплик. Шопен не решает спор. Он вслушивается, как ухо ловит детали. Хрипоту де Лакруа, грассирующую эр Бальзака, бульканье кофейного пузыря. Маленькие звуки, налитые кофеином, стихают, ложатся эхом на восковую бумагу в блокноте. Позже дома, на улице Лаваль, они вспыхнут аккордом А-дур, лягут в будущий ноктюрн Ти-смол. Попробуйте вдохнуть густой парижский воздух. Молотый зернами горечь, растворенная в сладости взбитых сливок, легкая сажа газовых фонарей. Музыка еще не написана, но она уже играет в легких, тихо щелкает внутри каждой клетки, в каком-то укромном предсердии, где вкус совмещен со звуком. Делаем первую перила дыхания. Длинный вдох через нос, мысленно втягивая запах кофе, короткая пауза, долгий выдох ртом.
Позволяем груди чуть-чуть осесть и сразу продолжаем шаг, не обрывая рассказ. Северо-запад, ночь, февраль 1864, Петербург. Неонов, конечно, нет. Керосиновые фонари бросают хмурый ореол на новозные разводы мостовой. Мы идем вместе с Федором Достоевским по Кокушкину мосту. Доски скользкие, метель заставила Неву запорошить коркой льда, от воды тянет свинцовым хладом. Руки писателя сжаты в рукава шинели, в животе звенит голод, гонорары давно пропиты, рукописи на пределе. Там, в глубине памяти, дымится свежий шрам той самой мнимой казни, Семеновский плац, барабан, приговор, отмена в последний миг. Мост становится зеркалом прошлого. На секунду мы чувствуем, как тяжелеет воздух, будто где-то близко стучит сердце Раскольникова, который еще не родился, но уже дышит в затылок автору. Достоевский останавливается, кладет ладонь, опухшую от сырости, на чугунный перил, и в это мгновение шум города глохнет. Мысль, давно зрелая, выбирается наружу. Грех, преступление, наказание, раскаяние — все втыкается в один точный гвоздь сюжета. Вдыхаем холод полной грудью, легкие скрипят так же, как деревянный настил под ногами, и кажется, что мост вдруг знает о нас больше, чем мы сами. Теперь южнее, ярче, звонче. Август 1888. Арль, Прованс. Воздух вибрирует цикадами, как натянутая струна. Небо белесое, слепящее, пахнет горячим камнем и острой полынью, в переулках кислое вино и прелая солома. Желтый дом на площади Ламартин сияет свежей охрой. Винсент ван Гог бегает между мольбертом и уличной стеной. Поднимает взгляд. Солнце режет глаза широким лезвием. Он пишет «Кресло Гогена». Густые мазки зеленого фона вгрызаются в бананово-желтый. Кисть оставляет след, словно царапина. К ночи свет не уходит, только меняет температуру на оранжевый огонь. Винсент ставит столик прямо под фонарем. Смешивает кадмий с отбеленным льняным маслом до консистенции сметаны. Рука дрожит, но линия упрямая. По телу бегут колючие мурашки, перепад жары и темноты, кожи и цвета. Мы стоим рядом, слышим, как щелкает под лаком подсыхающий мазок, чувствуем носом смесь терпкого скипидара, слегка прогорклого масла и запах гвоздик на подоконнике. Цвет больше не плоский, он дышит, он мучительно трепещет, как нерв, оголенный до солнца. Пейзаж не изображен, им можно вытереть пот со лба, он липкий, липкий до самого сердца. Наша вторая дыхательная пауза. Закройте веки, поднесите тыльную сторону ладони к лицу, ощутите жар дикой южной ночи. Сосчитайте 3 удара сердца. Откройте глаза, возвращаясь. Шаг за шагом уходим к Кавказу, январь 1916-го, Тифлис. Улицы, вымощенные булыжником, дышат терпким винным паром. Вдали крошится снег, но внизу, на базаре, пахнет гранатовой кожурой, корицей, запоздалым инжиром. Борис Пастернак, еще зеленый, но уже остро видящий, поднимается к могиле Грибоедова на склоне Мтацминды. Сухие листья чинар шуршат под кавалерийскими сапогами, ветер тянет ладонью по щеке, будто проверяет, не дрогнет ли. Оттуда, сверху, город похож на разметавшийся улей, гул базара доносится приглушенно. Борис садится на разогретый солнцем камень, слушает. Снизу кричит древний голос чаек над Куракским мостом. Сверху гудит тонкий звон колокола. Зачем имя, если голос рассыпается в эхо? Мысль старая, но ее, как гранат, нужно раздавить, чтобы потекла густая рубиновая фраза. Так рождается начало будущего стихотворения о скромности славы, которое пройдет через всю жизнь, будто тихий резонатор совести. Запах сухой травы цепляется за ноздри. В горле терпкая сладость граната. Еще минута, и первая метель заберет тепло, но слово уже состоялось. Плавно переходим к зеркальной глади у Святских озер. Июль 1933-го. Раннее утро,
Туман лежит, словно пролитое молоко. В нем мокрые комья глины и специфический запах тины. Маленький Сережа Довлатов, еще не знающий, что станет писателем, ставит крошечный поплавок, сапоги давно промокли, холод забирается до колен. Отец, высокий, немного сутулый, откидывает кепку, усмехается. «Сын, главное — уметь смеяться, когда ноги в воде». Фраза прилипает как репей. Десятилетия спустя она всплывет на страницах «Компромисса» и «Заповедника», станет сухим дрожжом его иронии. Мы стоим на глинистом мысу, слышим, как лениво булькает карась, как во влажном камыше стрекочет кузнечик. Деревенская печная гарь еще не развеялась в утреннем воздухе, а мухи, тяжелые от меду, садятся на рукава. Комизм в теплом чаде, печаль в затяжном молчании водяной глади. Два вкуса смешались, и с этого коктейля начинается почерк Довлатова. Теплая усмешка поверх холодной статистики быта. Отсюда, через Атлантику, в 1964 Кейп-Код, Массачусетс. Ночь свежа, пахнет мокрой сосновой корой, соленым приливом. Далекий маяк шлет световые пятна на мокрый песок. Рэй Брэдбери выходит на крыльцо деревянной хижины. Босые ступни чувствуют шероховатость доски, где-то внутри все еще звенит дневное солнце. Звезды рассыпаются щедро, такие близкие, что их можно снять как яблоки. Это напоминает Ньютонов сад. Только теперь яблоки плазменные. Брэдбери держит в руках старую кожаную тетрадь, пишущая машинка осталась в доме, но мысли печатают сами. Когда-нибудь люди будут идти к этим звездам по тропинке, как я к соседскому дому. Запах влажного моря замешан с ароматом машинного масла. Сосед у порога чинит лодочный мотор. Реальность и фантазия слились пограничным шорохом прибоя. Чем дальше от города, тем ближе к космосу. Вдох морской свежести, и в легких рождается марсианское вино. Третье, последнее перило дыхания. Задержите дыхание на миг, когда воображение нарисует вам линию, где сливаются небо и вода. А теперь долгий выдох, отпустите границы. Завершаем наше путешествие. Майским Киото 1987. У ворот Рёан-Дзи тихий гул цикад. Пахнет мокрой хвоей и нежной рисовой соломой. Сад камней, 15 валунов, разбросанных на белом гравии. Легенда говорит, с любой точки видно лишь 14, один всегда скрыт, чтобы человек понимал, полнота недостижима. Стив Джобс сидит в дзадзен. Спина прямая, колени подогнуты, ладони лодочкой, дыхание бесшумно, словно крошки на бумаге. Вертится в голове идея нового компьютера. Чистый прямоугольник. Одна кнопка, белый пластик, никаких кабельных щелей. Все лишнее стереть до пустоты. Камни не говорят, они удаляют шум, как резинка выводит карандашную линию. Внезапно груз мыслей сходит. Остается форма, ясная, ровная, как гладкий речной камень. Мы ощущаем влажный запах закрытого пруда. Слышим, как садовник негромко проводит бамбуковой метлой по крошкам гравия. Каждый звук — точка, каждая точка — как клавиша будущего iPhone, которую пока нельзя нажать. Карманы времени наполняются тишиной, и идея крепнет. Мы вернулись к огню. 7 мест сплелись в одну тихую реку, где каждая излучина светится своей температурой. Прохладный туман Линкольншира, горячий кофе Сен-Жермена, ледяной ветер Невы, испепеляющий луч Прованса, горькая свежесть Мтацминды, теплый дымок Усвят, соленая нега Кейп-Кода, прозрачная пустота Киото — все это вариации одного аккорда. Вдохновение живет там, где внешнее совпадает с внутренней готовностью услышать. Поддержите наш дом, подпишитесь, нажмите колокольчик, чтобы жар камина и дальше собирал нас в длинные ночи. А в комментариях расскажите, какое место сегодня отозвалось? Где прячется ваш недосказанный 15-й камень или незамеченное яблоко?
Пока пишете, сделайте маленький ритуал. Оставьте один источник света. Пусть он будет личным маяком. 3 вдоха через нос, втягивая запах того места, которое выбрали. 3 медленных выдоха. Выпускайте сомнения, как дым. На листе запишите слово «семя» и спрячьте его в книгу, к которой тянется рука, только по особым поводам. Плед плотнее, пламя мягче, взгляд тише. Ладонь на сердце, 5 ударов. Я здесь. Пусть ночь сбережет покой, а утро откроет двери к собственной яблоне идей. Дом. Тепло. Свой путь. Места вдохновения внутри, стоит лишь остановиться. Дорогие мои, раз уж ночь тиха и огонь еще держит жар, останемся еще немного и углубим наше путешествие. Для самых верных, кто слушает до последней искры. Вернитесь мысленно на лужайку Вулсторпа. Сырой мох цепляется за подошвы, липкая роса мутит запах яблочной кожуры. Ньютон медленно ведет ладонью по грубой, потрескавшейся коре. Внутри дерева циркулирует сок, а в его голове сила, которая пустила в ход звезды. Далекий крик журавлей будто отмечает перехлёст миров. Земля — не центр. Яблоня — не милость, а счетчик бесконечного закона. Скользим в парижский Прокоп. Слышите металлический лязг ложечки. Делакруа неожиданно замирает, проводит пальцем по ободку чашки. Звук резонирует внутри фарфора, точно так же, как фагот в симфонии. Шопен ловит эту вибрацию, а в вас, в межреберной тишине, откликается едва заметное гудение, будто ваши собственные кости настроены на тон кофе и табака. Вот как запах становится нотой. Питерский мост — акустика человеческого страха. Под дощатым настилом лед Невы трещит равнодушно, будто ломается четкий хрусталь. Достоевский не слышит слов. Он слышит короткий, резкий хруст, который годами потом будет отражаться в его прозе. Каждый раз, когда герой делает шаг над бездной. Желтый арль. Цикады внезапно смолкают. То ли ветер перерезал их хор, то ли вы затаили дыхание. В эту щелку тишины врывается мазок Ван Гога, густой, словно слоеная карамель, глянет, и можно на язык взять слепящий кадмий. Короткая вспышка, свет, оставивший ожог на сетчатке, а вместе с ним и на мировой живописи. Тифлис, предутренний мрак. Листья чинар мягко перешептываются, именно так перешептываются мысли о славе, шуршат, пока кто-то не решит их смести и оставить лишь суть. Пастернак делает вдох, и голос ветра спрашивает, стоит ли имя того шума, который за ним следует. Вопрос остается жить в строках. Усвятские озера. Туман, словно густое молоко, прячет границы между водой и воздухом, а рыба всплеснула, и вы сомневаетесь, был ли звук. У Довлатова также. Фраза всегда между строк, наполовину шепотом, но именно она остается в памяти, как мягкое щелканье поплавка. Кейп-Код. Брэдбери окунает стопы в холодную воду, под пятками мелкие ракушки крошатся, как карманные галактики. Над головой падают звездные хвосты Персеид. Послание о том, что любой конец может быть красив. И вам хочется поймать хвост кометы, как словечко, которое еще не написано. Киото. В саду Рюанзи прохладный пепельный запах мелкого гравия, влажной хвои и темной воды закрытого пруда. Джобс выводит пальцем по деревянной доске, прямая линия, из которой уйдет все лишнее. Ваша ладонь повторяет его жест, стирает воображаемое меню дел, оставляя только то, что нужно. Теперь задайте себе вопрос. Где ваша собственная точка входа в вдохновение? Тот запах, тот звук, то касание, которое штурмует двери привычного? Дайте себе паузу. Длинный вдох, медленный выдох. Слушайте, как в груди отзывается слово, которое еще не обрело форму. Напишите об этом под огнем комментариев. Какую деталь ночного маршрута вы унесете в утро? Для кого-то это яблочный хруст тишины Линкольншира. Для кого-то медный привкус парижского кофе. Для кого-то
шорох гравия в японском саду. Ваша деталь — ваш секретный ключ. А сейчас опустите веки, почувствуйте вес век, как теплую руку на глазах. Вдохните, пусть вдох пахнет тем местом, которое позвало. Выдохните, пусть выдох заберет усталость. Ладонь к сердцу, 5 тихих ударов «Я здесь». Пусть огонь дежурит, пока вы спите, а мир складывает для вас новые маршруты вдохновения. Дорогие мои, огонь все еще теплится, и мы договорились. Для самых преданных продолжим шепотом. Без спешки, без новых глав, просто проживем каждым чувством еще глубже те же места. Сядьте удобнее, плед плотнее, чашка ближе к губам. Послушайте, как полено лопается тихим «П», будто ставит точку, а пламя продолжает фразу. Долгую, рыжую, вулсторп, роса щекочет щиколотки, старую яблоню тревожит робкий сквозняк. В коре трещина, в трещине янтарный сверток смолы. Ее чуть касаешься, пальцы пахнут терпко медовой древностью. Ньютон гладит шершавость, и кажется, будто трехвековое дерево вздыхает. Все, что падает, сначала удерживалось веткой. Он слушает этот выдох, и страх пустоты оборачивается жаждой измерить небо. Париж. Прокоп. За мутным стеклышком дождь набугливает лужи. Бубенчики капель подыгрывают спору Делакруа и Бальзака. Между их репликами слышится легкое «к-клинк», ложечки, а фарфор. Шопен подхватывает эту крошку звука, и она растворяется в будущем ля-мажоре, как сахар в кофе. Почувствуйте, как мелкая дрожь ложится под кожу. Это музыка до того, как станет нотой. Петербург. Кокушкин мост. Холодный пар изо рта сплетается с дымом из печных труб. Мостовой настил станет, будто скрывает под собой целую повесть. Вдоль перил мелькают редкие фигуры. От каждого прохожего тянется ледяное дыхание, как полустертые строки рукописи. Достоевский ловит их боковым зрением, буковки страха, недоговоренные молитвы. Из этого перехваченного шепота он сколачивает исповедь героя. Арли. В полдень цикады глохнут. Такую жару даже они не тянут. Ван Гог опускает кисть в густую желтую массу. Пахнет свежеоткрытой банкой краски, металлической горечью кадмия и каплей скипидара. Йодовый ветер доносит соль Роны, под пальцами доска мольберта теплая, как рука друга. Когда мазок ложится, слышен влажный щелчок, будто солнце отмечает новый комок света, вставший на холст. Тифлис. На Мтацминде утренний иней хрустит под сапогом Пастернака, а потом тает, превращаясь в прозрачную воду, символ хрупкой славы. Шорох листвы похож на невнятный разговор толпы. Много шума, мало смысла. Поэт ищет пустоты между этими звуками, чтобы вставить тихое, некрасиво. Усвятские озера. Туман плывет, как молчаливый старик. Рыба-плюх, и вода смыкается совершенно ровно, будто и не было ничего. Мальчик Довлатов смеется над промокшими сапогами. И этот смех — легкий укол тепла в промерзшую реальность. Он ловит мягкое эхо собственного «ха», сохранит его на случай, когда мир захочет ему объяснить, что смеяться неуместно. Кейп-Код. Брэдбери идет босиком к воде. Под пятками крошка ракушника, прохладная, как звездный песок. Сверху падает метеор, серебряная черта в бездне. Он шепчет: идеи должны быть легкими, иначе не взлетят. В эту мглу соленый ветер вплетает запах смолы свежей лодки, и все галактики становятся соседними дворами. Киото. Сад Рюандзи. Вы присаживаетесь рядом со Стивом. Слышен только мягкий скрип бамбуковой метлы, когда монах выравнивает гравий. Камни молчат, но пустота вокруг них звенит, как дернутый нерв. Джобс чертит пальцем в воздухе прямоугольник, будущий экран, где останется только то, что действительно нужно увидеть. Вы чувствуете, как лишние мысли рассыпаются, словно гравий под легким движением метлы. Теперь позвольте себе тишину. Длинный вдох.
Пусть пахнет росой яблоневого сада, свежемолотым кофе, холодной невой, кадмиевым солнцем, горной хвоей, тиной туманного озера, соленым ветром Атлантики и хрупкой пустотой японского гравия. Медленный выдох, и все эти ароматы остаются внутри, как закладка на странице сердца. Напишите под огнем комментариев, какая мелкая деталь Tonight зацепила вас. Шорох дождя, щелчок кисти, запах смолы? Поделитесь, и мы расширим карту мира друг друга. Ладонь на сердце, 5 ударов. Я здесь и слышу тебя. Шепотом. До новой ночи. Огонь мы оставим дежурить, чтобы он держал теплый свет для каждого, кто ищет свою точку вдохновения. Дом. Тепло. Свой путь.